Сотрудники зоопарка Орегона в Портленде выложили в сеть видеоролик с весело играющей белой медведицей Норой. Сама Нора уже покинула зоопарк, она переехала жить в штат Юта. Так что эти кадры – своего рода дань уважения и любви к косолапой любимице сотрудников зоопарка. На новом месте Нору планируют познакомить с подружкой-ровесницей по кличке Хоуп. Разница в возрасте у медведиц всего один месяц. Обе они родились в конце 2015 года. Характер у Норы веселый и дружелюбный, несмотря на тяжелое детство. Вскоре после рождения от медвежонка отказалась мама, выхаживали Нору люди. В результате вырос ласковый зверь, который обожает плавать и играть в мяч. Так что работники зоопарка Юты очень надеются, что знакомство с новой соседкой пройдет успешно.